Привет, комрады! Хотел я тут сравнить хваленый венкийский костер с обычным костром из 3 бревен. Вот я сделал из одних же тех же бревен. Вот и венкийский костер, так называемый. Как видите, 6 вверху и там немного потоньше внизу. То есть здесь вот, ну, будем считать 6 бревен сверху и немного внизу. Костер, впечатление такое, что больше тлеющего типа. То есть он что-то тлеет, от него много вони. Ну, какое-то тепло есть. Довольно слабое. Потому что пока вы не закинете там много дров внизу, или там не скопите много углей, ничего у вас толком гореть не будет. Горит капризно, как я уже говорил. Вот с этим костром я довольно долго возился. И больше с ним забот. А вот сейчас вот абсолютно из таких же, из этого же самого дерева, из таких же деревьев, вот костер из 3 бревен. Такое же примерно тепло. Он еще даже у меня до конца не разгорелся. Я с ним очень мало возился, зажег тут и все, само пошло. Он, видите, даже еще до конца не разгорелся. Но бревен здесь всего 3 бревна, а там 6 сверху и снизу там что-то поднасовано. То есть, как видите, сюда вот дров пошло значительно меньше. А эффект примерно такой же. Вони, причем от костра, меньше дыма, а света, тепла при тех же бревнах больше. Костры, естественно, условные такие. Я тут не на ночь делал, а просто, чтобы показать вам. Ну, вот так вот. Сейчас попробую из того вон, этого венкийского костра, из его же самых вот бревен, из этих, здесь же зажечь костер нормальный. Сложить их в пачку и что получится. Надеюсь, не откажет тут мне камера. Ну вот, я переложил вот этот вот венкийский костер. Взял те же самые бревна, которые в нем лежали. Вот сложил их просто параллельно друг другу. Эффект сразу другой абсолютно. То есть нормальное пламя, никакой копоти, нормальное тепло. Это вот только вот они горят сейчас с одного конца, они еще не разошлись. То есть вот смотрите. Ну а тем временем мой вот скромный костер, всего которым было 3 бревна, то есть в 2 раза меньше, чем в венкийском, продолжает спокойно гореть. Можно пошевелить маленько. Обычно я вот бывает так шевелю бревна вокруг оси. Дает тепло. То есть вот в этом костре было в 2 раза меньше дров. Даже там разница больше, чем в 2 раза. Чем во венкийском. А когда я из-за венкийского сложил уже нормальный костер, то эффект лучше. То есть все лучше горит. И обратите внимание, что возле венкийского костра вот этот огненный фронт, он очень узкий, и спать можно только с одной стороны. То есть обогревает, ну, вот только тех, кто с этой стороны. А в костре из 3 бревен, вон там, пожалуйста, легли с обоих сторон. Или здесь вот, с обоих сторон. Ну, там бревно, правда, лежит. То есть те же самые трудозатраты, те же самые дрова, но эффект другой. Я бы никогда не рискнул спать возле венкийского костра в снегопад. В мороз. Сейчас у меня просто снегопад тут красивый, я оговорился. Вот посмотрите, какой лес вокруг. Снег идет. Красота. Снегопад, кстати, не погасит такой костер, когда он достаточно сильный. Вот одно бревно отвалилось, я его немного неаккуратно положил. Ну вот, жара вот от этого костра намного больше, чем от венкийского при тех же самых бревнах. Заметно. Так что вот сделал некое сравнение. Прошу простить меня, если опять я повторился, затянул видео. Ну, выводы делайте сами. То есть, или вы хотите
сделать то, что модно, но плохо работает, или то, что просто, но работает хорошо, надежно и затратить меньше сил. Все, пока, заходите еще. Ну и напоследок просто снегопад. Вон мой кострик тот. Вполне горит себе, без всякой заботы, в отличие от венкийского. Ничего не надо перекладывать. Там положил 3 бревна, как они вот пошли, так и горят. А вот это то, что стало из венкийского костра. Ну, поаккуратнее потом положу, не буду затягивать. Все, комрады, пока. Заходите еще.